Благодарим Тебе за все благословения. Вот мы духовно насытились, Господи, Ты нас зарядил духовно, благодарны за все, за этот воскресный день, за праздник, все. А теперь мы поедем к Николаю Петровичу Храпову, посетить его на месте покоя. Ты храни нас в путях, где бы мы ни были, и чтобы все было во славу Твою. Мы благодарим, что Ты нас слышишь, отвечаешь на наши молитвы. И больше во всем прославляем и прославляйся в сердцах наших во все дни жизни нашей. Аминь. Наш Господь, слава, благодарность Тебе за то, что Ты есть, за то, что у нас есть к кому обращаться. Благодарю Тебя, что Ты нас привел на это место, Господи, благословил путь. Благодарю Тебя, Господи, за этого брата, за Николая Петровича, Господи, который отдал всю свою жизнь до последнего дыхания Тебе, Господи. И своей жизнью оставил хороший след, Господи, и пример для идущих за Тобой. Благодарю Тебя вот за всех присутствующих здесь, кто изъявили желание, Господи, прийти на это место, вспомнить его, Господи, и почтить это место, где останки его захоронены, Господи. Благослови это мероприятие, наш Бог, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Аминь. Николай Петрович Храпов родился 17 марта 1914 года в городе Коломне. Прожил 68 лет неполных. Из них 28 лет сидел за Слово Божие. И последнее место отбывания – это Мангишлак, Казахстан. В суровых условиях он умер. У него 6 детей. Здесь в Ташкенте только Николай, Лиля в Сакраменто, США, Надя в Сакраменто, Петр в России живет в городе Липецке, Люба, дочь, в Калифорнии, Павлик живет с Надей в Сакраменто. Вот, светлая память, мы часто вспоминаем. Он действительно был светильником, горящим, светящим. Кроме того, что он был прекрасным благовестником, он в 1949 году был рукоположен тестем на Благовестие. Он основал Карасуйскую церковь. Он также был и поэтом. Кроме прозы «Счастье потерянной жизни», он написал 52 стихотворения. И вот мы сегодня попросим брата-старца прочитать одно из лучших стихотворений его «Сестра». Прочитай. Николай Петрович, находясь в вузах, в таком положении за веру, за Христа страдал. И там он не сидел, как говорится, не сидел сложа руки. Он всячески возвещал, прославлял. И через стихотворение он написал жене своей в стихотворении «Сестра». «Сестра», о, какое прекрасное слово! Кому суждено быть достойным его? Лишь той, кто в отдел поношения Христова избрал то, что дороже всего. Я видел тебя, когда страх попирая, в делах милосердия была ты сестрой, скорбящему брату, покой презирая, спешила на помощь сквозь вражеский строй. Со мной на скамье подсудимых сидела. В судьбе не гнушалась позорной тюрьмой.
со слезой утешения на брата глядела, с любовной улыбкой провожала домой. В сугробах Сибири, любовью пылая, ко мне пробиралась сквозь суровой тайгой. Ко мне пробиралась суровой тайгой, от смерти, от голода оберегая, свой хлеб подносила своей рукой. С полей моавитских пришла ты служанкой, к заре христианства стала госпожой. Тебя я узнал сестрой-христианкой, теперь никогда не расстанусь с тобой. Аминь. Аминь. Николай Петрович Храпов был прекрасным проповедником, был мужем молитвы. Его часто можно было застать на коленях. Он молился за церковь, он молился за братьев, сестер, очень был строг к себе и к окружающим. Он никогда нигде не опаздывал, он был собран всегда, подтянут, и верующие его помнят также прекрасным благовестником. Многие через него пришли ко Христу, и он действительно был благовестник. Светлая память ему, и нам здесь на земле, кто помнит его, чтобы Господь дал силы нести Евангелие дальше. Аминь. Аминь. Его хоронили из нашего дома. Да, я, если хотите, прочитаю. Мне Вот. это записи папы. Да, я тогда уже где-то 4-й год как отслужил. Я помню, как его хоронили. Думаю, да что же это за человек такой? Что это за важность такая? Столько народу собралось. И даже представители власти были. Генерал Все приезжал. были, да, все были в штатском, все такие завуалированные, вроде как просто посетители. Но я видел среди них многих, и ко мне там подходили, уговаривали, давай вот так, вот так. Я тогда не понимал, что такое, что творится. И потом очень много народу было. У нас было 2 выхода. Один выход был основной, и второй выход был через задний двор на линию. И вот эти власти, они там пытались как-то сделать, чтобы поменьше это все было, чтобы как-то скрыть все это дело. Но все так чудно Бог устроил. Его вынесли через задние ворота. Там стояли автобусы, все люди в автобусы. Они не поймут, что такое. Вроде бы похороны еще идут, а уже его нету. А его уже шествие пошло на кладбище. Так, немножко это обошли эти власти. Я думал, да что же это за человек? И вот теперь только я начинаю понимать, что это был, да, действительно, это был человек Божий. Он выполнял Божье дело. Поэтому Бог все так чудно устраивал. И мне приятно, что я имею какое-то там косвенное отношение в его жизни. Тогда я еще не был членом церкви, тогда я жил в мире. Но сегодня я скажу, это действительно человек, которого надо помнить, о котором надо говорить. И то, что он нес, мы обязаны нести дальше. Он оставил нам пример. Он хороший пример оставил, хороший пример для подражания. Стойко, твердо идти по этой жизни, невзирая ни на что, только к Иисусу, только с Ним и только вечность. Можно я тоже помолюсь? Дорогой Господь, я благодарна Тебе за то, что могу быть в Ташкенте и имею поручение от нашего пастора, Господи, посетить эту дорогую для него могилу. Господи, я благодарна Тебе, что Ты вот собрал братьев наших, которые согласились, Господи, почтить память его, Господи, и посетить вместе с нами могилу Николая Петровича, Господи. Благодарю Тебя за наших братьев, что пошли им здоровье, Господи, силы, и обильно благослови за их доброе сердце. Спасибо Тебе, что вот могла выполнить поручение Анатолия Анатольевича Редина, который знал его лично, что отец его, Господи, работал, трудился на Ниве Христовой, Господи.
Спасибо Тебе за все. Благослови, Господи, всех, кто сейчас трудится для Тебя, Господи. Благослови обильно, чтобы они также были служителями Твоими, и чтобы Николай Петрович был примером для них всегда, Господи. А мы его всегда помнили. Слава Тебе за все, мой Бог, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Аминь. Вот он с бородою. Николай Петрович Храпов. Это Борис Серин. Ты его знаешь, папа? Да, прекрасно. Это Мальчуковского мама. А это Юрий Грачев, лидер молодежи. Вот Изольда Михайловна наша, в хоре, который Даниил да. пела. Вот, это Такая 57-й. молодая. Это композитор, любимый вами. Как? Крейман. Крейман, да. Вот. В 57 году Юрий Грачев всю молодежь возил в Самару покататься на Волге. И вот они сфотографировались тогда. Вот здесь она всех написала: Изольда Самотогина, Изольда Михайловна, Серина Люда, Юрий Сергеевич Грачев, сестра из Самары Лиза Храпова. Вот она, Лиза Храпова, его жена. Вот она. Рядом с ним. Да, она созидала дом, ждала его всегда. И, конечно, что его очень подшатнуло здоровье. В конце 82 года она за 3 месяца до его смерти умерла. И ему долго не сообщали. Дети приехали в начале ноября 82 года, но их не пустили. Он очень сильно переживал, и был сильнейший у него инфаркт. И в 23:00 5 ноября 82 года он умер. Дети еще не успели доехать до Ташкента, до дома, им уже сообщили, что отец ушел в вечность. Они очень любили отца. И в Америке они проводили столетие. Но здесь, в Ташкент, на столетие приезжали. Был здесь Коля и Петя, Петр с Липецка приезжал. Слово он поделился тоже. Очень похож на отца Петр. Конечно, дети помнят его. Но вот здесь только живет по сегодняшний день только Николай. Надя стала поэтессой, у нее тоже свои сборники, она пишет, издается там в Америке, христианская тематика у нее. Фамилию не поменяла, так и осталась Храповой. Главное, что память его о нем. Да, дети нас. помнят. Не только в детях, а и нас. Сколько. Не зря сказано, вы поминайте наставников ваших. Если человек пройдет жизнь, его никто не вспоминает. Мне очень нравится его наставительный труд «Дом Божий и служение в нем». То есть это не обязательное, но для руководства очень полезно нашему братцу, который сейчас не применяется. 118 пунктов от того, как покаялся, что делает, как крещение, кто имеет право принимать, кто нет. Различные вопросы в нем рассматриваются. Как дни рождения отмечаются, как похоронные, какие места читаются. То есть наставление такое, письменное наставление он оставил вместе с братьями. 30 братьев с 71 по 74 год, они, как раз он был на воле, и они рассмотрели все практические вопросы, с которыми сталкивается церковь в практической жизни. Вот. И там вот эти все наставления. Как благословение молодоженам давать, как провожать в дальнюю дорогу. Все. Вот эти вроде бы мелочь, а конкретно по Слову Божию они вот рассматриваются. Очень прекрасный труд, он мне очень нравится. Дом Божий и служение в нем. В интернете есть, его можно достать. Найдем, прочитаем. Да, посмотрите. Ну и, конечно, основное его проза — это «Счастье потерянной жизни», трехтомник. Вы, вероятно, читали, да? Нет,
Честно говоря. Почитайте. Это действительно начинается с его отца, как отец пришел к нему, к Господу, как мама пришла. О своем приходе, от истории Ташкентской церкви пишет очень подробно. Открыто говорит, где ошибки были, где слабость была, где действительно надо было характер проявить. Это действительно был смелый, волевой По нему брат. видно. Да, он Я- твердый был, очень твердый был. Взгляд такой, это прям... Я очень хорошо помню, вы помните Окорочкова Александра Владимировича? Да. Вот, он тогда был молодым юношей, вот, и он тогда в 63-м году освободился и приехал. И молодежь друг другу говорит, вот Храпов приехал, собираем. Они же тогда с Елизаветой Андреевной жили в Сергелях. И говорит, все шушукаются, а я молодой христианин. Думаю, ну кто такой, как вот сейчас Даниил говорит, ну что за человек, что все так прям... Вот. А Гагарин как раз уже в 61 году полетел. То есть у людей в сознании уже Гагарин был. И вот, говорит, прям на снегу постелили дорожку, и он идет как Гагарин, говорит, такой величественный, у него голос был такой поставленный. Вот. Ну, когда он на Панченко приходил, говорит, он никогда в подвал пресвитерскую не спускался. Он всегда говорил только третью призывную. И когда он говорил, прям, говорит, стены сотрясало. Люди выходили каяться, десятками выходили. И особенно вот ваш папа вспоминает пчеловодов, да? Кайтесь, пчеловоды! Ну, его, конечно, знаменитая проповедь «Как родиться свыше». Без рождения свыше. Мы знаем, что Евангелие от Иоанна, 3 глава. Никодим когда-нибудь, вот это его самая такая сильная была. Потому что пока яблоня не созреет, Господь не призовет, не придешь. Надо родиться свыше. Как бы родители не хотели привести, иди, сынок, кайся. Нет, должен созреть. И вот он в этой проповеди, мы часто вот в журнале читали его эту проповедь. Действительно, изнутри просто Господь вот через него Потом говорил. Надо захотеть. Если человек не хочет, Не это хочет, бесполезно. да. Надо уж родиться свыше, действительно. Родиться свыше. И очень мне его проповедь нравится. Отличные люди. Берется 2 Паралипоменон, и там перечисление. И говорит, есть хорошие, а есть отличные. Почему Господь этих людей выделил, что они отличные? И вот он там приводит тоже интересная тема. Почему есть хорошие, а почему есть отличные? Потому Откуда? что они отличаются. Отличаются, да, да. Вот как сам Николай Петрович. Это отличный человек. Это отличный человек, Всё. действительно. Он действительно был светильник. Отличился от всех. Отличался. Он ничего не боялся, шел, он знал. Это отличался. А мы вот жизненный путь пройдет очень многие. Не многие, а очень многие. Дверь будет открыта, а войти не сможешь. Он не пускает туда. Начнут стучать. Отвори нам. Мы ели пили пред тобой. На улицах наших учил. Мы члены церкви были. Я вас не знаю. А теперь там служители. А не твоим ли именем мы такие чудеса творили? Мы столько сделали. А я вас никогда не знал. Видите что? Как опасно вот это быть верующим, но не христианином. Надо быть христианином. Полностью полагаться на Иисуса Христа. Вот он полагался, видите как. И мы его помним. Да, И мы не его- только да, он по- светильник. Вот тут место, видите, собрал- Евангелие от собрал Иоанна, 5 людей, чтобы глава, похоронить его. 35 стих. Он был светильником, Да? горящий и светящий. Вот, братья написали. Вот Каким он был, таким его и записали. Да? Так и там в книге жизни наши имена будут именно на той странице, которой мы соответствуем. Наш Господь, слава и благодарность Тебе вот за это время, которое мы могли провести, Господи, вот здесь, на месте, где захоронены останки нашего брата, Господи. Благодарю Тебя вот за это время, что мы могли вспомнить, спеть, Господи, его гимн, марш христиан, Господи. Благодарю Тебя за этого брата, который был на этой земле, который оставил свой след.
Помоги нам, помни его, Господи, стремиться к Вышнему. Слава Тебе! Прошу Тебя, также благослови наш обратный путь, а мы Тебя будем славить каждый на своем месте, наш Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Аминь.